Конкурс. Дети читают стихи. Филиппова Настя, Снежинки. За окошком вьюга, за окошком тьма, глядят друг на друга, спят снегу дома, а снежинки кружатся, все им нипочем, в легких платьях с кружевцем, с голеньким плечом. Медвежонок плюшевый спит в углу своем и в полуха слушает вьюгу за окном. Старая, седая, с ледяной клюкой вьюгу ковыляет бабу-ягой, а снежинки кружатся, все им нипочем, в легких платьях с кружевцем, с голеньким плечом. Тоненькие ножки, мягкие сапожки, белый башмачок, звонкий колбучок.